Смотрите в будильнике. Олимпийский резерв с Галиной Кузнецовой в выпуске «Эстрадная хореография для детей». Повернулись все в колонну, Виктория. Спины ровные. Сам себе экскурсовод с Еленой Борисенко. Изведаем новый маршрут. Английский сад перешел в нижний сад, потому что было два верхних. Жизнь проще вместе с советами из инета от Дмитрия Трофимова. Отправляйте в микроволновку на 5-8 минут и получайте просто божественный кекс. Я сам не ожидал, что он будет такой вкусный. Все это и не только сегодня в будильнике.